Всем привет! Очередная новиночка от Rustrail. Печь-камин средняя с объемом топки на 30 литров. Распакуем, посмотрим. Поставляется в такой картонной коробке. Упаковано. В комплекте технический паспорт изделия со всеми характеристиками, описанием. Сама печка. Переделали поддувало, забор воздуха. То есть сделали по-другому. Это вот у нас печка XL большего размера. То есть здесь была вот такая подача воздуха. Сейчас сделали более удобную на пружинку. На пружинке будет проще регулировать подачу воздуха. Комплектация. Сегменты дымохода 6 штук. Кочерга разборная. Сумка для транспортировки. Ножки быстросъемные с регулируемой пяткой. Термоковрик из негорючего материала, 1,80 м, также в комплекте с печкой. Эта печка у нас XL с размером топки на 40 литров. Сделали уменьшенную версию, думаем, будет актуально. То есть обычно даже в этой печке мы загружаем там 2-3 брикета, и этого достаточно для отопления палатки. Стекла в этой модели также из закаленного стекла. В комплекте идут металлические заглушки на случай его повреждения. Конвектора на задней стенке, на передней стенке, также и снизу печки. Нижний конвектор защищает от протаивания снега под полом, также от нагрева. На боковых стенках защитные экраны, регулируются в двух положениях: транспортировочное и рабочее состояние. То есть воздух циркулирует.
Ну вот так выглядит наша печка в палатке в юте 420. Расстояние от стенки достаточное. То есть никаких ковриков, там огнеупорного материала подкладывать не надо. Печку также можно установить вдоль стены, чтобы стекла смотрели в палатку. Также места предостаточно, еще больше получается. Сантиметров 60.